ваш ребенок научился произносить звук «р», значит звук поставлен. Но прежде чем ребенок научится активно использовать его в речи, нужно проделать большую работу. Нужно ввести его в речь. Эта работа не столько логопеда, сколько родителей. Вы потратите не более 15 минут в день, но ваш ребенок будет делать все новые и новые успехи. Ведь он знает, как это важно, красиво и правильно говорить.